Алло, Привет. привет. Ну как там дела у тебя в твоей командировке? Ничего, хорошо все. Как дома? Да просто охренительно. Как там моя кошка? Да убил я ее нахуй. За что? Заебала по столам лазить. Ну, хоть бы соврал, подготовил как-то, что на крыше сидит. Я бы хоть готова была к опасности. Ладно, как мама? Теща, ну сейчас теща сидит на крыше.